love want to them to be reacting to another Danang Kudinova songs. The song I'm going to be reacting to is called Finicky Horses. I translated the word from Russia to English, so I don't know if it is accurate. So I have done some reactions to Danang Kudinova in the past, so check it out in the playlist somewhere. Without further ado, let's watch her sing. Очень часто мне пишут о том, что люди хотели бы услышать в моем репертуаре, в моем исполнении песню Высоцкого, хотя бы одну какую-нибудь. Так вот, я разучила песню «Кони привередливые» Высоцкого, и поэтому сейчас состоится песня. I don't speak Russian, so I don't know what she's saying right now. Вообще, когда я пою ее в микрофон, «Кони привередливые». And she's going to sing now. Вдоль обрыва, понад пропастью, по самому, по краю, я коней своих нагайкою стегаю, погоняю. Что-то воздуху мне мало, ветер пью, туман глотаю. Her acting is phenomenal. She's really into the song already. Alright, let's watch her again. Чую с гибельным восторгом, пропадаю, пропадаю, черт, помедленнее кони, чуть помедленнее, вы тугую. Why are they showing this video in black and white? It would be much vibrant and colorful if they saw this video in color. Ну что-то кони мне попались, привередливые, и дожить не успеть, не допеть. Не успеть я коней напою, я куплет допою. Хоть немного еще, да постою на краю. Сгину я, меня пушинкой, ураган сметет с ладони, и в санях меня галопом повлекут по снегу утром. Вы на шаг неторопливы. So good at role playing and at the same time. Ой, перейдите, мои кони, хоть немного. Но продлите путь к последнему приюту, чуть помедленнее кони. Okay, boys. But... Чуть помедленнее, вы тугую не слушайте плеть. На что-то кони мне попались. Ой, да привередливые, и дожить не успеть, не допеть, не успеть. Я коней напою, я куплет допою. She saw singing passionately, her veins even come out. Look at her throat veins. Пою, я куплет допою, хоть немного еще, допусти на краю.
мы успели. It's not over. В гости к Богу не бывает опозданий. Так что ж там ангелы поют такими злыми голосами? Или это колокольчик весь зашелся от рыданий? Или я кричу коня, чтоб не несли так быстро сани, чуть помедленнее кони. Чуть помедленнее. Вы тугую. I was told that zoom the camera the more. Слушать плеть. Ну что на кони мне попались? Ой, да привередливые! That tongue roll is absolutely amazing. И дожить, не успеть, мне допеть, не успеть. Я коней напою, я куплет допою. Хоть немного. Да постой на краю. Is it over? Yeah, this. Just crying. Честно сказать, и педагог, и вообще, в принципе, мое окружение все говорило, что я не справлюсь, и что я еще не доросла до этой песни. Возможно, и многие из вас так подумали, но я надеюсь, что моя интерпретация все-таки хорошо дошла до вас, и я смогла исполнить эту, на самом деле, очень сложную для меня композицию. Maybe she's thinking on the musician and crowds. That was a really good song. I really enjoyed it. I love a rocky voice she makes during the song, and the tongue roll was very good. I will react to more than I could remember. She releases more. So make sure you subscribe and hit that like button, and I will see you in the next video. Bye.